работая премьер-министром Украины в кризисные времена, Юля Тимошенко действительно повернулась к угольной проблеме лицом. При ней был принят закон о престижности шахтерского труда. Она помогала, когда была проблема с реализацией угольной нашей продукции. Ну и решались все многие вопросы по развитию угольной отрасли. А сегодня я вот присутствовал в заседании суда, мне просто стыдно смотреть на все это. Я являюсь депутатом города, который в свое время выдвинул Виктора Януковича на звание почетного жителя нашего города. Я бы хотел сказать своему земляку, ну, чтобы он подумал, что он является не президентом какой-то отдельной области или какого-то региона, а президентом Украины. И преследовать своего политического конкурента женщину, ну, я считаю, по крайней мере, просто непорядочно. И мы будем все делать для того и добиваться, чтобы Юля Тимошенко имела законное право на защиту. А вся страна прекрасно понимает, если такого права в ней не будет, значит никто не поверит в этот приговор. Как бы его, какими красивыми фразами он бы там не украшался. Меня звать Михаил Волынец. Я председатель Конфедерации свободных профсоюзов Украины, в которые входят независимые профсоюзы горняков, металлургов, учителей, медиков, работников среднего и малого бизнеса и других отраслей и профессий на рабочих местах Украины. Кроме того, я являюсь председателем независимого профсоюза горняков Украины. От этих двух профсоюзных органов я уполномочен сегодня представить в Печерском суде заявление об клопотании, об изменении меры пресечения для Юлии Тимошенко. Кроме того, в этих письмах мы изложили четко, какая ситуация была в той же угольной промышленности, какая ситуация была в медицине, в образовании, во времена премьерства Юлии Тимошенко, что происходит сейчас, когда закрывается масса в больнице, когда сейчас закрываются школы особенно в Донецкой области, где еще не было достойного сопротивления. Когда подготовлены к закрытию десятки шахт, это шахтеры очень волнует. Я в свое время жил в том же городе Димитрово, в котором сейчас проживает мой коллега Виктор Трифонов, где Янукович в свое время был, где Янукович свое время было присвоено звание почетного жителя города Димитрово в Донецкой области. Сейчас шахтеры стыдятся того, что Янукович носит это имя. Стыдятся потому, что шахта центральная, которая находится через дорогу из полкома, в этом году будет праздновать столетие, и в этом году ее собирается закрыть. Полторы тысячи работников останутся без работы. Такая же судьба других шахт. Позор, позор для всего мира, когда около шести тысяч нелегальных шахт копанок сегодня открылось в Донбассе, в Донецкой, в Луганской области. Такие копанки уже открываются в самом городе Донецке. Рядом в городе Спутники Макиевки известный телеканал на весь мир телекомпания Айзазира сняла документальный фильм о пяти случаях самых тяжелых рабских случаев труда в мире. Один из этих случаев нелегальная работа на нелегальных копанках в Донбассе. Вот такая ситуация сегодня сложилась в Украине, и мы боимся, что этот опыт негативный опыт рабского труда неуважение к человеку труда может быть принесен представителями нынешней власти на всю территорию Украины. Поэтому независимые профсоюзы, медиков, учителей, шахтеров, других профессий, других отраслей категорически выступают против такой жизни, не согласны с тем, что сегодня существенно поднимаются цены на газ, на электроэнергию, на продукты питания, что нет доступа к образованию детям. Именно Тимошенко приняла подготовила и э, помогла принять в парламенте закон о повышении престижности, престижности шахтерского труда, который позволил детям шахтеров учиться сегодня бесплатно за счет бюджета э, на э, уголь, э, на э, в любых вузах Украины, в том числе самим шахтерам, которые работают сегодня под землей, под землей. В то же время нынешняя влада сегодня не выполняет этот закон. При Тимошенко в Донецкой области я лично выезжал и принимал участие в запуске более десятка домов, многоэтажных домов в Мариуполе, в Донецке, в других городах для жителей этого, этой крупной области. И эти дома не могли построить 20 лет, 15 лет. Тимошенко взялась построила их за полгода. Но эта цепочка строительства жилья и предоставления шахтерам, медикам, работникам, Государственной службы, она прервалась, потому что такое финансирование прекратилось. Я очень возмущен тем, как автор закона о компенсации жителям элит при строительстве жилья, который партия регионов заблокировала этот законопроект в парламенте. Он даже не вынесен на рассмотрение. И тысячи-тысячи семей по Украине сегодня остались обмануты и не получили такого жилья.